Исполни молитву нашу, Господи. Господи, помилуй. О предложенных честных дарях Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою и благоговением и страхом Божиим входящих вон, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Дни всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. О, дай Господи! Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес наших у Господа просим. О, дай Господи! Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. О, дай Господи! Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. О, дай Господи! Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончать у Господа просим. О, дай Господи! Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшном судище Христове просим. О, дай Господи! Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи! Щедротами единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мир всем. И Духови Твоему. Возлюбим друг друга, да единомыслием исповемы. Отца и Сына и Святого. Двери, двери, премудростию вон мне. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога истина, от Бога истина, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу им же все выше. Нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося у Духа Святой Марии Девы и вочеловечася, распята Божий заны при потистим Пилате, и страдавшая, и погребенная, и воскресшего в третий день по Писанию, и вошедшего на небеса, и сидящего лесную Отца,
и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, и Боже царствие не будет конца. И в Духа Святого Господа Животворящего, и же от Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняемое, славимо глаголовшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чая воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Станем добре, станем со страхом вонме, святое возношение в мире приносите. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любви Бога и Отца и причастие Святого Духа буди со всеми вами. Благодарим Господа. Победную песнь поющего, пьюще, взывающе и глаголюще. Oh.
есть тело мое, еже завыло мимое во оставление грехов. От нея все, сия есть кровь моя нового завета, я же за вы и за многие изливаемая во оставление грехов. Твоих, тебе приносяще о всех и за вся. Чисти, преблагословенни, славней Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии.
без искления Богослова родшую. Первых помяни, Господи, великого господина и отца нашего Алексия, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и спасо преображенские валаамские сия обители священно игумена, его же даруй святей Твоей Церкви, в мире цело, честно, здраво, долгоденствующа, право правяща слово Твое я истины. И все. Дашь нам едиными усты и единым сердцем славите и воспевати пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Иисус Духом Твоим. Вся святые помянувшие, паки-паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесенных и освященных честных дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. Когда человека любит Бог наш, прием я во святый пренебесные мысли свой жертвенник, воню благоухание духовного вознеспослит нам божественную благодать и дар Святаго Духа помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа проси. О, дай, Господи! Ангела мирно, верно, наставника, хранителя души телес наших у Господа проси. О, дай, Господи! Прощение, оставление грехов и прегрешений наших у Господа проси. О, дай, Господи! Добрых и полезных душам нашим и мира, мирови у Господа проси. О, дай, Господи! Прочее время живота нашего в мире покаяния скончати у Господа проси. О, дай, Господи! Христиан,
христианские кончины живота нашего, безболезненны и постыдны, мирны, и доброго ответа на страшнем судище Христове просим. О, дай Господи! Соединение веры и причастие Святого Духа, и спросивши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи! Исподоби нас, Владыко, содерзновением неосужденно смейте призывать и Тебе небесного Бога Отца и глаголати. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И Духу и Твоему. Главы ваша, Господи, ви преклоните. Тебе, Господи. Благодатью и щедротами и человеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аллилуйя.
Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен гряды во имя Господне, Бог Господи явися нам. Благослови достояние Твое. Видехом свет истинный, прияхом Духа Небесного, обрето веру истинную, нераздельной Троице поклоняемся, Тобою нас спасла. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твое, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститеся святым Твоим божественным бессмертным и животворящим тайнам соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя.
превыше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. День весь совершен, свят, мирен и безгрешен, и спросивши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси освящение наше, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. С миром изыди. Во имени Господне. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляя и благословляющая Тя, Господи, и освящая на Тя уповающая, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоя сохрани, освяти любящее благолепие Дому Твоего, Ты тех воспрослави божественною Твоею силою, и не остави нас, уповающих на Тя, мир мирови Твоему даруй, церквам Твоим, священникам, воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо, и всяк дар совершен свыше есть, сходя от Тебе, Отца Светов, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистая Своей Матери, святых, славных и всехвальных апостол, и живо святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Польского Златоустого, преподобных и богоносных отец наших, Сергия и Германа Валаамских чудотворцев, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеко любит. Великого Господина и Отца нашего Алексия, святейшего Патриарха Московского и всея Руси, Спасо Преображенские, Валаамские обители, священно игумена, в
братию святые обители сия, Богу хранимую державу нашу российскую и вся православная, христиан. Господи, сохрани их на многое лето, исполняйте деспотам.